Сейчас я тебе покажу, как сделать настоящий камин в Майнкрафте. Для начала ломаем вот эти вот блоки, и его можно сделать только в углу. Ставим липкий поршень здесь и здесь. Сюда ставим незарак, а сюда песок душ. Дальше мы здесь ставим раздатчик вот таким образом, и в него уже кидаем огонь. Дальше идем назад, и здесь делаем следующие вещи. Здесь берем любые блоки, например, у меня пусть будет дерево, и ставим вот здесь вот таким образом, 2 блока так и 2 блока так, и точно так же вот здесь 2 блока так, 2 блока вот так. Потом мы берем redstone, где он наш redstone, берем redstone и ставим на эти блоки redstone вот таким вот образом. Дальше мы идем обратно и делаем здесь сам камень на свой уже путь. Я сделал вот так, один вот сюда и один вот сюда. И теперь, когда мы нажимаем на этот, горит такой огонь, а когда нажимаем на этот, горит такой огонь. Пользуйтесь, ребятки.